we Ми вітаємо нашого наступного гостю. Так, сьогодні в нас у гостях Світлана Білецька, це член спіль... спілки художників України та викладач методист художньої школи. Доброго ранку вам. Доброго. ранку. Дуже рада вас сьогодні бачити. Ми вже нашу студію перетворили на вашу невелику таку виставку. Мені дуже приємно. Я поки сиділа, в мене вже аж настрій піднявся за рахунок таких яскравих картин. Я думаю, що нашим телеглядачам теж обов'язково сподобається. Взагалі, з чого розпочався ваш творчий шлях? Доброе утро. Творческий путь, наверное, у меня начался с маленького детства. Но не столько с самого момента рисования, сколько с того, что, как воспринимала мир. И этому меня научил мой папа, я помню, что я когда была очень маленькая, это было в 60-х годах, у меня еще младший брат есть, и когда нас папа водил в детский садик, так как он был младше, его несли на ручках, я должна была своими ногами идти. Но для того, чтобы этот путь как-то сократить, папа придумал мне всевозможные игры и как бы отвлекал меня от того, что мне было сложно идти, чтобы я не хныкала. И он обращал мое внимание на все, что происходило вот вокруг нас. То есть мы обращали внимание там, на зеленые ворота, мы обращали внимание на скворечники, и кто их больше увидит. Мы обращали внимание на то, какие есть деревья там круглые или удлиненные, поля, акации, то есть на ну, то, что окружало нас. То есть он меня заинтересовал по дороге, и мне кажется, что вот этот вот момент, он именно и возбудил мне вот, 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 вот какое-то необычное, скажем так, восприятие нашего мира. То есть не столько, скажем так, замечать то, что вокруг нас находится. Я очень помню, когда мне было пять лет, и я с папой ездила на рыбалку, но я никогда не забуду этого тоже эпизода. И это были очень красивые места. Вот я не знаю, вот насколько пятилетний ребенок да, вот может обращать внимание там, на камыши, на воду, на э, эти кувшинки, я которые думаю, плавают. Я на вот. Но я не знаю, я почему-то это очень ярко помню. Да? Вот как может помнить человек, который пять лет это все это было. И я помню, что я очень сильно захотела пить. А ну, отец как-то так сделал, что ну, забыл взять с собой водичку. Как ребенок, понятно, я хочу пить, я знаю, что я хочу пить, и он не нашел ничего как бы лучшего, как просто взять набрать кружкой воды прямо с озера, а в этом озере были вот эти отражения деревьев, неба, это была такая гладь зеркальная. Вот, насколько я это помню. И когда он зачерпывал эту воду, этой кружку, у меня было ощущение, что он в эту кружку набирает это небо, эти деревья, эти камыши. И вот это я ощущение очень помню. И вот я помню, что я не просто воду пила, я пила вот то все, что вокруг меня находилось. Вот. Как бы этот маленького ну, обращал внимание на какие-то мелочи, на то, что происходило вокруг меня. Рисовала в детском саду постоянно, как бы какие-то карандаши у меня с собой были, но мне был интересен не сам э, результат того, что я сделала, сколько сам процесс. То есть вот мне э, нравилось это ощущение шуршания карандаша по бумаге. Э, я помню, мне даже нравился вкус карандаша на вкус, вот когда э, детки обычно, обычно берут, да, там, как бы так, чтобы он ярко рисовал. Вот я помню эти ощущения. Я Помню, когда э, подтачивали карандаши где-то стружкой, как она мне безумно нравилась вот, этими радужными разводами. Даже химическим карандашом такие фокусы были, когда рисовали по мокрой бумаге, и оно рисовало синим. Или, например, рисуешь сиром, и потом начинаешь брызгать, а этот химический карандаш превращался в синие какие-то пятна, что мне приводило какой-то ну, детский бешеный восторг. Ну тобто я так розумію, що художники навіть з самого дитинства так бачать світ по іншому, ніж інші люди, так от ось ну, таких Мені кажеться, що дивляться на світ точно так же, може бути, видять по-другому, замічають більше. И мне кажется, что это вот как раз от родителей зависит развивать в детях вот эти способности восприятия окружающего мира, чтобы видеть то, что не сразу бросается в глаза. И я вот сейчас, буквально вспомнила, что я вот это то, что учи, как, как папа меня завлекал, да, скажем так, это в процесс какой-то жизненный, точно так же вот не давая себе отчета, я начинаю заниматься своей внучкой, ну как бы и сыновья мои, я так понимаю, почему они мне такие потому что мы с ними замечали что происходит все вокруг вот и когда э, с полиной с внучкой мы тоже э, путешествуем я понимаю что э, ехать в поезде ребенку очень скучно и когда мы смотрим в окно и начинаем говорить о том что мы видим то начинаешь замечать такие вещи которые э, ну, не, не сразу бросаются в глаза то что сразу, сразу мы едем и говорим я вижу небо следующий должен сказать что он видит но он не должен повторяться и вот сначала мы видим все большое небо землю деревья кусты, потом детали, а, потом, а потом начинаются детали, потому что нужно увидеть то, что еще не сказал предшествующий да, как бы собеседник. И вот находили какие-то такие мелкие вещи, например, да, а я вижу проволоку, которая натянута между деревьями. Это когда мы едем в поезде, то нужно все это увидеть. Другой говорит, а я вижу бантик, который привязан к этой, к этой, к этой э, веревочке. То есть как бы нужно замечать э, то, что вокруг тебя происходит. Мы очень часто проходим мимо, не замечая этих вещей, и не замечая людей, и не замечая то, что внутри этих людей находится, потому что все поверхностно. Поэтому главное не то, что как ты смотришь, а то, что ты видишь. Вот нужно уметь замечать вот все, что вокруг тебя находит. И это нужно воспитывать. Воспитывать в себе и воспитывать в своих, инжу, своих детях. Да. Потому что ну, ну, не всем как бы, да, так родители обращали внимание на то, что вокруг тебя происходит. Но это все, скажем так, приобретается. И просто если ты сам занимаешься этим, например, ко мне приходят ученики, уже взрослые люди, скажем так, от 30 до 60 лет, приходят люди, которые хотели рисовать, в детстве, но как-то так не получилось, но не сложилось. Теперь, когда у них уже все есть, скажем так, семья, работа, дом, желание это детское рисовать, у них осталось. И когда мы с ними рисуем, и вдруг какое через какое-то время, там, через месяца два-три, вдруг начинает, когда взрослый человек мне об этом говорит, вот цвета говорит, а я говорит, раньше никогда не замечала, что такого цвета деревья. Я никогда не замечала, что оказывается дерево вот такое красивое, что оно бывает зеленое, то есть нам всем в детстве рассказывали, что с юга нет мха, а с севера есть. Но на этом как бы все наши сведения о цвете ствола деревьев заканчиваются. А оказывается, что они такие разные. И оказывается, что цвет веточек у деревьев разный весной и осенью. И когда это мне говорят люди взрослые, не тогда, когда их спрашивают, а когда они говорят, представляешь, я увидела. А, я увидела, что небо разное. У горизонта оно одно, а надо мной оно другое. Что слева одно небо, а справа оно другое, но не одинаковое. И когда это говорят взрослые люди, то меня это очень сильно радует. То есть люди э, смотрят и видят, что вокруг них происходит. Но вы расширяете уяву так людей? Ну, скажем так, они сами занимаются. расширяют. Как бы, скажем так, моя миссия да просто обратить на это внимание. А дальше человек уже как бы сам себя шлифует, формирует и так далее. Ну а что для вас у творчества найголовніше? В том жанре, в котором я работаю, в основном это натюрморт пейзаж. Скажем так, натюрморт з пейзажем. Мне нравятся и люди, но мне нравится больше э, изображать не портреты, а иллюстрации. Ну, вот книжная иллюстрация, иллюстрация каких-то вот произведений, каких-то событий. Мне это очень, ну, как бы приносит удовольствие именно за счет медитации. Когда я с натуры рисую, я человека, я не получаю вот этой вот медитации. То есть тут как-то надо быстренько все это сжать. А вот когда я рисую по своему воображению и то, как я вижу прочитанное какое-то произведение или какое-то вот событие, это думало, для вас, да, так? это это вот это удовольствие, потому что, ну, я создаю мир, которого до меня еще не было, скажем так, человек, он есть, он уже, он уже существует, да, как бы я ничего нового в этом себе как бы вот, но ну, не открою, да, ну, разве что внутренний внутренний мир, но иногда внутренний мир человека не всегда совпадает, то есть мое видение с видением другого человека, руки у меня раскры, скажем так, развязаны, когда я рисую Ілюстрацію, це мой мир, і я хочу, як хочу, так і рішую, і такий образ ко мне приходить. Ну, а ви, як керівник студії, так, до вас приходять вже дорослі люди, можете сказати, що головне: бажання чи уміння, які вже здобуті? Ну, можна. просто дуже-дуже бажати, так, uh -huh. и навчитись uh -huh. гарно малювати? Очень часто этот вопрос задают, как бы я, ну, не знаю, наберусь, может быть, наглости, и скажу, что научить можно рисовать любого человека. И главное, вот одно единственное условие, это желание. Если у человека есть желание, научить можно. Понятно, что для того, чтобы научиться рисовать, так как Леонардо, да, как Веласки, ну, многие как бы, талантливые художники, для этого нужно учиться очень много времени, очень много лет, это нужно все отшлифовывать и так далее. Но рисовать может каждый, и у каждого будет получаться свой мир. То есть я все время говорю своим ученикам, что вот белый лист бумаги — это вот плоскость, на которой вы создаете свой мир. Вы его создаете, вот как бы вы подобаетесь такому вот Богу, где вы создаете небо, землю, животных, людей, вот, да, это ваш мир. Это огромный мир, но у вас есть свой маленький мир, и поэтому э, научиться уметь выражать свои мысли через линию, через пятно, через цвет, через какую-то фактуру, да, это может каждый. Единственное, только желание. И поэтому, когда э, часто встречаешь, что вот я бы хотел рисовать, но я не умею, да, или я там я боюсь, у меня не получится. Вот это вот слово "боюсь" оно является, наверное, самым главным тормозом того, что человек себе не позволяет вот, э, заниматься в удовольствие то, что у него действительно ему будет приносить небольшую-большую -большую радость. То есть человек должен раскрепоститься и получить. То есть, когда тебе хорошо, ты поешь. Ты же не спрашиваешь никого, можно я попою? Или там, ой, я не умею петь. Да, я тоже не заканчивала музыкальную школу. Да, я не умею петь. Но когда мне хорошо, я пою. Когда человеку плохо, он может, извините, выйти, да, плакать. Он же не спрашивает у кого-то, можно я это сделаю? У него есть такое вот ну, желание внутри да, со вот издать какой-то звук из себя, или, например, танец. То есть можно через танец передать свое настроение, свое ощущение. что то, то это... на уровне инстинкта можно такое же ему так Точно так же можно рисовать. Потому что когда маленький ребенок, он не знает, что он не может рисовать. Он рисует, потому что ему хочется. И, как правило, когда он доходит до школьного возраста, влияют на него, как правило, взрослые люди, которые ему говорят, это не похоже, это неправильно, это у тебя не получилось. И вот тут у ребенка начинает срабатывать вот этот вот страх, у меня ничего не получится, и поэтому он перестает. Но когда ребенок вот первый раз Карандаш. Когда он первый раз э, что-то начинает э, лепить, даже с того же теста, с, того же, с той же глины, он уже не задает себе вопрос, могу я это сделать или нет. И мне кажется, что если бы человечество вот на заре вот еще с первобытного общества задало себе вопрос «я не умею этого делать», то мы бы сейчас не дошли бы до того, до чего мы сейчас вот дошли, мы бы не развивались. То есть именно первобытный человек он не задавал себе вопрос «могу я это делать или нет?». Он хотел это сделать, он рисовал на скалах, он рисовал на посуде, он рисовал просто на песке, вот, да? и потом он постепенно себя шлифовал. То есть шлифовало человечество точно так же и мы. «Тебе хочется? Рисуй, и не спрашивай ни у кого». Можно это сделать или нельзя. Я хочу и я рисую. Другое дело, что можно обратиться к профессионалам, чтобы тебе помогли. Да, это. Помогли, да, просто как инструментом, пользоваться инструментом. Помогли бы, как бы высказать свое мнение, свое чувство, свою эмоцию на бумаге. И это все реально. Поэтому рисовать может каждый. Главное, единственное, это желание. Тобто як така ж... порада від вас не боятися, не казати ніколи собі не можу. Так? Вірно, <с <с так? Творення, тільки вперед, да. тільки хочу, так? значить можеш. Якщо є слово «хочу», значить ти вже можеш. Як багато у вас було учнів, і що вони зараз? Можливо, хтось також добився так, таких успіхів, як і ви. Можете похвастатись ними. Я работаю в художественной школе сразу после окончания художественного училища. Я училась в Крыму, в Симферополе, и после окончания училища по распределению попала в художественную школу. И вот там я до сих пор работаю. То есть вот уже 32 года, даже больше, я работаю в стенах этого учреждения, чему я очень рада, потому что я, говорю, я счастливый человек, потому что я занимаюсь тем, что я люблю, что я хочу. Я получаю от своей работы удовольствие, как от творческой, так и от педагогической. Учеников, ну, за, понятно, что за 32 года учеников было очень Тоже много. Богато. Я очень радуюсь за своих учеников, которые э, развиваются и дальше, которые э, живут сейчас и работают и, и за рубежом, и у нас в Украине, и у нас в городе. Вот Буквально на прошлой неделе было открытие персональной выставки Нади Полуренко, наша ученица, ученица художественной школы, дизайн-лицея. Я очень за нее рада. Э, у нас э, очень много художников, которые работают здесь, в области рекламы, то есть такие фамилии как Решетникова Евгения, Черкашин Максим, Ястребова Виктория, Ф фамилии я очень хорошо знаю всех учеников по именам, по со временем фамилии вылетают из головы, скажем так вот, да. Потому За что 30 я, роков, я думаю нет, даже много. Да, скажем так, имена я помню всех вот, да. А, так как я с людьми общаюсь по именам, я не обращаюсь к ним по фамилии, поэтому как-то так вот фамилии немножко. Но талантливых ребят очень-очень много, а, скажем так приходя с маленького возраста, с пяти лет, в художественную школу, задача художественной школы не научить рисовать, а выявить способности ребенка. Потому что кто-то себя проявляет в живописи, кто-то в декоративно-прикладном, кто-то в графике, кто-то в скульптуре, кто-то в, ну, в дальнейшем в дизайне. То есть и главная задача художественной школы именно да, выявить эти способности. Потому что когда человек взрослый, он уже знает, я хочу писать маслом, и уже так конкретно. Хотя потом через какое-то время он говорит, ты знаешь, это а мне так интересно попробовать акварель, и когда он говорит акварель это круто. Но сначала акварель почему-то все боятся. Потому что, ну, во-первых, у них два, два каких-то таких вот восприятия идет, что акварель это сложно, и акварель это что-то сравнивается ну, с э, школой, да, что в школе рисовали акварель, потому что это что-то очень просто и наивно. Таких, вот полярных совершенно мнения к акварели. Мне очень приятно было, когда на моей персональной выставке когда-то подошла, по-моему даже это было записано в книге отзывов, что теперь я отношусь к акварели совсем по-другому. То есть как бы человек относился к акварельным техникам, да, вот как к какому-то такому школьному. Наверное, змея-то змін, святобаченная. Ну, хорошо, если это происходит, да. Я хочу звернути увагу. На сьогодні є такі, такий набір. Я хочу, щоб ви розповіли про нього, тому що, я так розумію, його можна а, дарувати. Так, а, вони у вас діляться по тематикам. Так, а, на цій а, картині нашій херсонські mm -hmm. так, плавні. Я думаю, що усі впізнають їх. А, що це за набір? Это набор открыток, которые я сделала. У меня было три персональных выставки, в Херсоне две и одна в Киеве. И вот здесь вот представлены работы именно с последней персональной выставки, которая проходила в музее Шевкуненко. И там, кстати, можно приобрести эти, вот, эти наборы открыток или поштучно. И тематика той выставки, которая у меня была вот два года назад... Это цвет, фактура, настроение. То есть как художник через цвет, через фактуру может передать настроение. Но так как я живу здесь, скажем так, в Херсоне, и мне очень нравятся наши места, мне очень нравится плавание, мне очень нравится река, мне нравится вода, мне нравится небо. И такой материал, как акварель... Мне кажется, что никакой другой ну, передает вот эти вот, передати, эти эти ощущения. То есть, как бы я говорю, я работаю с акварелью в, скажем так, в соавторстве. То есть, я могу сказать, что это сделала я. Это сделала акварель, а я была рядом. Вот поэтому ну, акварель очень э, многогранная такая, скажем так, техника, которая можно э, очень э, легко и интересно, ну, легко всегда легко делать то, что ты умеешь, то, что ты не умеешь, всегда сложно. Э, и в акварели можно, ну, например, даже вот эту вот работу, да, можно в акварели передать ощущение спокойствия, тумана, какой такой тишины и спокойствия. Акварелью можно передать легкость мягкость нежность лепесткового цветка и в то же время вот здесь вот есть работа гортензии вот здесь вот здесь тоже как бы да при помощи акварели можно передать вот это ощущение бархатистости но другой совершенно фактуры то есть, вот, разные цветы разные фактуры взяли окрим наших краевыдев так угу. и квите все вообще надыхая на творчество путешествия общение с людьми я стараюсь каждое лето ездить вот куда-то куда какие-то другие места, потому что когда ты лареч на каком-то своем в одном каком-то своем мире, ты начинаешь уже ну, не обращать внимания на многие вещи. И когда ты путешествуешь, что приезжаешь, ты вдохновляешься тем, где ты была, и когда ты приезжаешь, на свои родные места, ты начинаешь немножечко по-другому ну, смотреть на мир, да? то есть немножко ну, как бы глаза отдохнули от всего этого и ты воспринимаешь по-другому. Мне очень радует то, что я практически каждое лето езжу, путешествую именно со своей сыновьями у меня два сына взрослых и когда они увлекаются реконструкцией 12-13 века славянами и я с ними езжу на фестиваль это безумно интересно это совершенно другой мир ну, такое ощущение, как будто бы ты на какой-то промежуток времени погружаешься просто вот в сказку. Я когда первый раз с ними ездила на фестиваль, я ходила, это было в Польше, и мы помним, как мы ходили по этому району, где как раз находился этот фестиваль, у меня было ощущение, что я попала в сказку Садко где вот эти вот костюмы, эти вот предметы быта, дома, постройки, отношения между людьми, они такие интересные, а одни похожи ни на что. И, и поэтому, когда ты вот год, да, 36, 360 дней в году, ты живешь вот в одном, потом опаньки, тебя как бы выцепили так вот на какую-то недельку в какой-то вот другой мир, это очень интересно. Э, вдохновляюсь путешествиями, общениями с людьми, э, природой, предметами, да, да чем угодно. Говорю, вдохновиться можно... Чем, чем угодно. Музыка. Так, музыка очень много надихає. Но вообще, в целом, Коли будуть виставки, так щоб зараз ми можливо змогли так, запросити наших телеглядачів, де будуть ваші роботи, тому що я думаю, що вони їм обов'язково сподобались. Я теж хочу прийти. Тому якщо є така виставка, ну, на майбутнє, щоб ми знали про неї, у нас в Херсоні дуже часто проводяться виставки, проводять союз художників Херсона. тому я просто приглашаю всіх наших жителів міста приходити в виставочний зал на площі. Свободы, приходить в музей Шевкуненко. И там у нас постоянно проводятся выставки. Вот сейчас, например, 19 числа будет отбор на выставку посвященной рождественской тематике, новогодней рождественской тематике. И 20, по-моему, или 21, или 23 числа будет открытие. Я не помню число конкретно, но вот где-то в 23-х числах приходите в выставочный зал. Эта выставка будет посвящена именно Новому году и Рождеству. И на этой выставке будут участвовать художники Херсона, Херсонщины приходите, вам будет интересно, я думаю, познакомиться как с работами, так и с самими художниками нашего города. Дякую одразу за запрошення, Я думаю, что наши телеглядачи обовязково приєднаються. Я обовязково теж приєднаюся, потому что новорічний настрій это завжди очень важно. Поэтому, я думаю, мы будем завдячувати саме нашим художникам херсонським. Я вам дякую, что вы сегодня завітали, подарували такий яскравий настрой, подарували свои эмоции, свое натхнення. Я думаю, что очень много теж вони ну, відчули цей, цей ваш ну, гарний настрій, так те, що ви хотіли передати. Я думаю, що ми з вами ще обов'язково тут зустрінемося. Дякую, що завітали. А Спасибо. наш ранок триває.